Интернет-редакция «Вечерний Бишкек» дает жизнь новому видеопроекту «Рублевка KG». Мы попытаемся узнать богатых и знаменитых бизнесменов и политиков с другой стороны. Как проходит рабочий день миллионера? Что предпочитают на завтрак знаменитости? И где отдыхают бизнесмены? Все это вы сможете увидеть в новом видеопроекте «Рублевка KG». Сегодня мы идем в гости к Оскару Салымбекову, президенту ассоциации Дордой, бывшему депутату и почетному консулу Бразилии. Вы станете свидетелем обычного утра кыргызстанского олигарха. Каждый свой день владелец огромного бизнеса начинает со спорта. Как правило, по другую сторону теннисного корта от него находится работник, которого Оскар Салымбеков обучил игре, и теперь тот стал его постоянным партнером. Традиция не нарушается даже в выходные, но там соперником выступает уже сын. Вечером гости принимаем или ходим в гости, да? Вот такая жизнь у нас в Кыргызстане. И утром занимаемся оздоровлением. После тенниса водные процедуры в бассейне с водой из горячего источника. 10 минут купания, по мнению миллионера, точно идут на пользу. Из-под земли это минеральный горячий источник Аламедин. Вот там есть волчьи ворота, оттуда мы берем сюда в бассейн эту воду. После гостей зовут в дачный домик, затерявшийся где-то в глубине гостиничного комплекса площадью в 5 гектаров. Это уютный двухэтажный особняк с 3 спальнями, верандой, где покачивается кресло-качалка, и уютной гостиной. Настоящий домик в деревне. На полке, наряду с книгами и семейными фото, красуются снимки со знаменитостями – Дэвидом Бекхэмом и Романом Абрамовичем. Вообще, здесь много дерева, повсюду пахнет яблоками, грушами и вареньем. А вот содержимое холодильника удивило. Очень просто на самом деле. Варенье и алкоголь. Однако, по словам нашего героя, к здоровью он как раз подходит с большой ответственностью. В первую очередь, это полезный завтрак. Чашка вареного риса по японскому рецепту. Такое блюдо заряжает энергией на весь день. Правда, жалуется бизнесмен, не всегда удается сюда приезжать. В феврале месяце был в Японии. И я, там проконсультировался у врачей по болезням суставов. Они мне порекомендовали по утрам кушать отварной, неочищенный рис. В выходные олигарх старается проводить с сыном, а вот всей семьей получается собираться нечасто. В основном это официальные выходы и поездки. Объясняет это Салымбеков просто: не хватает времени. Впрочем, как и у всех успешных людей. Он сейчас в 3 классе, Иса, 6 лет. После полезного завтрака, не совсем, правда, аппетитного на вид, наш герой везет съемочную группу в город, домой. По дороге Оскар Маткабылович рассказывает, как проходит его рабочий день. В общем, все сводится к тому, что он вызывает топ-менеджмент на ковер и интересуется текущими делами. Если есть сложности, в дело вступает лично. Я в общее руководство, где принципиально какие-то вопросы не решаются, я вмешиваюсь. Грубо говоря, вы приезжаете и спрашиваете: ну что, как дела? Да. Вам говорят, есть как проблемы? и проблемы. Что не решается? Много проблем? Конечно, много. Кстати, и экс-депутат жалуется на коррупцию. Говорит, пока не сунешь взятку, справки и разрешения не выдают, а в это время дело стоит. Иногда приходится лично улаживать проблемы. Вроде договорился там уже с кем-то, делать какой-то проект. Такой нормальный, хороший для Кыргызстана. А потом бабах, или революция, или там это все поменялось правительство, поменялась политика. За разговорами о делах государственных незаметно приехали домой. Особняк в одном из микрорайонов города оказался под стать своему хозяину. Большой бассейн, современный тренажерный зал и еще одна неотъемлемая часть семьи – огромный алабай по имени Джек. Как и полагается, в доме у миллионера повсюду дизайнерская мебель и много сувениров с выставок. И поскольку каждый уважающий себя олигарх должен что-нибудь коллекционировать, Салымбеков не исключение. Оказывается, он собирает антикварные самовары из разных стран мира, от России до Таиланда. Первый достался ему от прадеда по имени Дордой. Сынок говорит: вот это твой прадед здесь с этого самовара пил.
Это середина 19 столетия. Сегодня коллекция Салымбекова насчитывает уже около 2 десятков самоваров. Но это не все его увлечения. Наш собеседник любит читать. Исторические книги. Жена философ, философские книги. Книга – это лучший друг. На полках снова фото со знаменитостями. Бывший президент России Борис Ельцин, глава Китая Ху Цзиньтао и, конечно, звезды футбола. Ведь именно Салымбеков считается практически отцом кыргызстанского футбола после создания и развития футбольного клуба «Дордой». Хасанкуля, Борис Николаевич Ельцин. И такая. Дома, конечно, хорошо, но бизнесмену пора на работу. И первый объект в расписании – элитные дома. Их строительство почти завершилось. Ладно, теперь что? Город земли деген? Музыкального уровня. Есть здесь был вид разбол сюда, полностью стекло. Дордой плаза, помните, вот этот вот центральный фасад такой полностью из стекла. Теперь едем на один из городских рынков. Здесь строится огромный торговый центр в 6 этажей. Работа кипит. Многое нужно успеть закончить до холодов. Да. Но, несмотря на форс-мажоры и коррективы, владелец ассоциации «Дордой» обязательно посещает, наверное, свое главное после рынка детище – одноименный спортивный комплекс. Здесь тоже идет строительство. Заодно рассказывает, как вообще увлекся футболом. Создали свою уличную команду. Ее уличная команда называлась «Дордой». Вот. Я был таким капитаном команды этой. Вот. И мы участвовали в Атбаши, потом на Рынской области турнирах. Вот. Построили свой стадион тоже, вот там очень классные вот дети. Собирали по копейкам, мячи покупали, футболки, спортивную форму. Футбольное поле сменяется офисом. Здесь, в здании его же торгового центра, и проходит основной рабочий день олигарха. Он принимает посетителей, проводит встречи с партнерами и рассматривает бизнес-предложения. По субботам запирается в кабинете и разбирает бумаги. Но признается, это самая неприятная часть работы руководителя. Кстати, здесь же расположено консульство Бразилии. Для тех, кто не знал, Салымбеков еще и консул в этой стране. На территории Бразилии. Да. На следующий год чемпионат мира по футболу. Поедете? Да. После небольшой экскурсии для редакции Оскар Маткабылович проводит собрание с сотрудниками фонда. Там ему докладывают об успехах и ближайших планах. Почему-то много говорят о работе со СМИ. Наверное, из-за нашего присутствия. Качественно улучшить работу средств массовой информации. Качественно. Вот эта задача должна быть уже во главе угла. И за счет собственных ресурсов, вот разрабатываем, правильно, да? За счет собственных ресурсов. И как работать с другими средствами массовой информации. В частности, такими вот сегодня эта работа с сайтом «Вечерний Бишкек», это тоже одна из этих наших работ. Это личный кабинет миллионера. Чего здесь только нет. А нам, конечно, снова интересно посмотреть на фотографии и сувениры. Будет около 5 встреч, которые я сам назначил. И бывает, что ко мне прорывается очень много людей, которые я вообще не назначал, да? Ну, в основном просьбы какие? Просьбы материальной помощи, устройства на работу, какие-то проблемы с торговлей, вот в основном такие проблемы. Ну и очень часто приходят люди с бизнес-предложением. После Оскара Салымбекова ждут рабочие встречи. Последняя где-то до 9 вечера. И так каждый день. А в воскресенье баня с друзьями и пикник с семьей. Но до выходных еще далеко. Поэтому проект «Рублевка KG» оставляет миллионера приумножать свое богатство.